Поехали! Тут много дела будут, но не будут играми. Ребята не могут надо тут пограбить. Забудь регламент, я буду стеклами, потому тебя будет, но я тут не лайм. Мы с тобой палатим, не едим в тарелке, но в одной палате. И кидай слова на ветер, закажу в палате. Сколько спать, мы надели такие рук молодец. Понимание, вынимает мои парни, манит моей маме с пониманием уделят внимание. Она манит мои книги, робит зад, манит. Я по новой муранцам буду затуманен, ты идешь в тумане. Не забирайте двери, мы замок сорвали. Проуверенно, как перед, ну-ка под старлами. Закажу твое доверие, ты ушел в парламент. Да тебе крупно повезло, ты попал на бэтл, парень. Но по сути мало слов, в этом баре зло. Я убегаю без ног, ваши руки на татами беру на излом. Свои планы по-любому начинаются за налому мои улы. Баца, повис рот, воу. Закрутли волосы, во мне сегодня дьявол. Даже твоей бабе нужен экзорцист. Мы издалека веками поднимали культуру. Сидишь коридориками, у вас паника, тупо на минуту фигури, калибрами карикатуры. Не буду парень берега, уже стоит подумай. Не включай. Заебца! Я немножко по флипу, можно так? Я скажу, когда включить, можно? Не. Можно немножко да, поговорить. Чек, конечно, чек пиздюк. Чек, сука, не приехал нахуй, козел. Ну, бля, ну, спасибо, что позвал меня, конечно, сюда, бля. Молотов красава. Зачитал. Да, ну по флипу немножко. Ну, это... Да заебал. Это LM подделка. Подождите. Вот это LM оригинал. Ну какая разница, ведь вас обоих я, понимаешь, топтал, все. Максим, возьми пример у Глеба. Он не поддельный. И зря ты, блядь, сюда пришел, лучше бы лежал в постели. Давайте. Играем очки, все, да, вырубаем. Браво! Покажи, блядь, старую школу! Давай! Ты не брат пера, не понимает, ты считаешь себя рэпером. И ты рэп, ты типа бэтл рэпер. Это не возьмать миллиона, я не рэпер. Слышно? Не слышно! Слышно нормально? Заебись, Теперь рэп, блядь! Ну что, зря пришли, давай! Эй, хоми, ты не брат пера, я понимаю, ты считаешь себя рэпером. А ты играем, ты типа бэтл рэпер. Это не 8 миллиона, ты не рэпер. Я первый раз на баты и никого не баты. Ты думал про его тебе, но это моновряд. Эй, Максим, ты типа опасный, но это не татами, ты пришел напрасно. Я тут ранен, а ты самурай, мурей. Для тебя характерик умирает. Ты пришел меня замотать, ты пришел за хайпом. Я пришел качать толпу, так что иди нахуй, это пир меня. Ты прилетаешь, мимо, ты так уже не такой бэк. Не тебя ебу, я буду сам дизастер. Я не пробиваю, могу добавить петелька. Твой рэп дерьмо, и твой рэп параша. Мой став оригинал, Мэйден Рэш. Мой стиль мустан, отвословно помни. Я не удержим эстетиком, я столовый, я вас смущен. Это чё за парень? Я просил тебя, я не дерьмо, пар. Ты хочешь кайфа, ну тогда держи. Мне наплевать на него, видя читать для души, к сожалению. Тебе не дали медали, ведь ты худую путана, ты дали шоу, сагары. Я подделала тебя, я лысый бразер, бля! Не заводи второй раунд. Ребята, ну, короче, в общем, стоп. Оппонент сказал, что я пришел за хайпом. Это я пришел за хайпом? Это ты пришел сюда за хайпом? Да. Судя по тому, кто меня слушает, за хайпом пришел ты. А мне он не нужен. Я пришел просто вспомнить себя. Поехали! Ветер с юга? Ветер с юга? Ты? Ветер с юга? Мне похуй. Нам тоже нельзя! Ветер с юга толпу нагонял беду. Это парень в натуре, в всяком потут. Харе парень трубатуре, ты ничего не готов. Это парень в натуре, даже пчели потух. Я пуля в лаборатории, все давай пока. Там у твоих питбулей то, что пока. Мы там два пока, а я рэп дыка. Мы в сторонке не рагуль, ты мозгам такав. Ты полая лавина, ни на кого попала. Мне вот на половину покупает, а половину это половину. Это на половину с кармана, половину выдвигаю сам. Половина мана была, половина я любого пододвину головой. Кто-то летает, будто я пока изучена, мало скидаю.
ёбаный в рот. Давай, Ванька, давай! МС ЛМ, пиздлявый парень, ты не то без пацанов на заднем плане. Ты мой галата, я твой Димаска, и тут все ясно, ты откинул ласты, манэ мастер Йода. А ты не подавал, не хотел тебя учить, но я понял, ты не план. Ты на цене, как постель, ты кончайте, я тебя боюсь, видно, но пока кончал. Ты гин, ты бэтлбой, но мои строки тебя будут пиздить на алфой. Твой драк, это аппарат, бить так надо, она бросит бить, мы хочем без плата. По истерике Максим сжимает яйца, как из фанта. Мой рэп, синяки, того ты не забрал, ты не приживешь, как книга, потому что я полам, рэп тебя и но я боюсь, тут вижу рогина. Залететь на 8 лет, рановато для меня, я твое ружье. Да ты мой капейн, давай с тобой вместе сделаем бэм-бэм. Ты не супер на беде, если рэп это отец, это мертвая культура, тебе стоит наказать сегодня. У тебя есть выбор, у тебя есть выбор, пидорасы или пиздец, Максим читает, что с видимым, ты не ставь бригаду, потому месячный друг, кровавая слава, ты перестарался, всю кровь ты отбыл, а запах остался раунд. Уничтожай его! Ну что, давайте, ребята, это Дальний Восток! Как ты дома увидишь у своей мамы? Кто нас только ненавидит, только видит, только любит загибать понты. И с тем, если можно перепутать, мигом я взойдет до дыр. Они много льют воды, потому мы полотнями бьем под их. В этом мире, видимо, никакого воды. Фото видим, задавить могу, как лыба. Сколько бы ни падали гелёны полопатами, нам было маловато, потому остынь. Берем мы на тот навалом, это правда, и потопаем до полу ломать посты. Забудь ты простых, да вы простых, но нет, твои понты. Мы такие простые, войне, поливали, именно так засыпали. Целый день про дела, нет простых манер. Ты забыл на тот потому устроим шоу. Видимо, вокруг не забыл на тому, потому ты не зря пришел. Я даю шок, это как шок, никто не виноват, просто в клубе будешь шок. А того, как будто будем тот, каждый тот, кто был, будто раз умрали шоу. Здесь побит по уму, потому что их иногда камера, барабаны, я болин, загляни под капот, мы готовы давать наугад. Братан, прости, опять мой слух не уберег. Давай дави на газ, давай дави полный вперед. Давай погромче тут бай, тем, кто не с нами, дружно скажем им гудбай. Давай дави на газ, дави полный вперед, ведь мы не даром твои уши знаем вдоль и поперек. Вот звук, давай погромче тут бай, тем, кто не с нами, дружно скажем им гудбай. Давай дави на газ, дави полный вперед, ведь мы не даром твои уши знаем вдоль и поперек. Давай уничтожай! Чё? Мясо! Да. Давай в мясо! Блядь, ты еще припев сделал, я не делал. Вообще пол. Антихайп, блядь. Ты гнида. Тут ветер с юга, это значит то, что ты выбрал. Это true way. Эй, шамани рей, покажу тебе пару приемов, чтобы ты стал помнить. Моя суть не фаза, но могу граната. По-любому ты пойдет тебе не генератор. Ты такой же популярный, как мать Галата. Все тебя и будут только почему-то раком. Да, можно заново, пожалуйста? Простите. Давай, давай! Yeah. Слушай, еще раз. Эй, гнида, ты гнида. Тут ветер с юга, это значит то, что ты выбрал. Это true way. Эй, шамани рей, покажу тебе пару приемов, чтобы ты стал помнить. Моя суть не вата, но могу граната. По-любому ты понял, тебя не генератор. Ты такой же популярный, как мать Галата. Все тебя хотят только почему-то раком. Давайте, пошли, да, мы МС ЛМ. Тут поле боя, тут и твой воин. Я пришел тебя давить, как прищит, но и не был рэпер, кроме голову контроля. У босса ты бы не пошел вместе, который не в рэпе, ты не вместе, ведь вместе кому. Ёбаный сосуки. А, еще раз. Заебал! Знаю. Один, Да. Сейчас. О. Блядь, завалите его, заебал. Гнида, ты гнида. Тут ветер с юга, это значит то, что ты выбрал. Это true way. Эй, шамани рей, покажу тебе пару приемов, чтобы ты стал
стала помнить. Моя суть не батл, но мог граната. По-любому ты пойдет тебе никакие не рады. Ты такой же популярный, как Мангала. Но все не так хотят, только почему-то рядом. Давай, можем им, бля, чтобы им все ЛМ не зря. Тут поле боя, за собой вон. Я пришел тебя набить, как речной нему. Рэп, помню, голову контроль. Глубоко ты бы не прошел тест на Пидора и в рэп это не место, ведь место Гамура для нас. Такие мира нет, ты просто упоротый мир. Я тебя сотру, я как тут только говорю, я есть тут. Я послушал твои треки, обратись, как обеду, ты быстро говоришь, что это мало для победы. Тут ветер с юга, если рэпер, но мы андеграунд, повлияет на твой рэп. Я ноунейм, ну пришел запомни, если захочу, я даже буду лучше. Тебе 21 лет, 22, и если ты не понял, то началась игра. Ты хочешь быть первым, но первым стал я, когда ты был спермой, сука. Пошумим, парня! МС Алим!